В нашей жизни неизбежно наступают такие периоды, когда обесценивание проявляется не в форме прямого, агрессивного высказывания, а через оглушительное, всепоглощающее отсутствие какой-либо реакции на наши слова и действия. Вы высказываете свои сокровенные мысли, делитесь своими самыми глубокими чувствами, а они словно бесследно растворяются в звенящей, безмолвной пустоте. Вас как будто не слышат, на вас не обращают никакого внимания, вам не выражают ни малейшей благодарности за проявленную искренность. Подобное всепоглощающее безразличие порой способно ранить гораздо глубже и болезненнее, чем открытое проявление враждебности или неприязни, поскольку вы вложили в свои слова и действия частичку своей души, приложили значительные усилия, проявили подлинную, неподдельную искренность, а в ответ получаете лишь леденящий душу холод, ядовитую, едкую насмешку. Всепоглощающее равнодушие, а порой и нечто еще более мучительное и невыносимое, полное, абсолютное игнорирование, словно вас и вовсе не существует в этом мире, словно вы пустое место. Это уже не просто мимолетная обида, которую можно легко забыть. Это медленное, но неумолимое убийство вашей самооценки, вашей веры в собственные силы и значимость. Древние философы-стоики именовали это пренебрежением к собственному внутреннему логосу, к той самой сокровенной сущности, которая определяет вас как уникальную, неповторимую личность, отличающуюся от всех остальных. Обесценивание, в их глубоком понимании, это не просто грубость или бестактность. Это прямое, ничем не прикрытое посягательство на ваше неотъемлемое право быть значимым, ценным и уважаемым членом общества. Однако здесь кроется поразительный, удивительный парадокс. Те люди, которые фактически осуществляют это самое обесценивание, вовсе не обязательно являются априори более сильными, умными или успешными. Напротив, они обретают подобную власть над вами лишь потому, что вы сами, добровольно и осознанно, передали ее им в руки. Вы неоднократно уступали, прощали обиды, пытались объяснить свою точку зрения, подстраивались под чужие желания и потребности, а затем делали это снова и снова, надеясь на перемены к лучшему. И вот, в конечном итоге, вы оказываетесь в положении, когда каждое произнесенное вами слово теряет всякую ценность и значимость, поскольку оно стало привычным, обыденным явлением, а не редким и ценным откровением, что неизбежно ведет к постепенному угасанию вашей собственной значимости в глазах окружающих. Но истинный стоик никогда не станет молить о признании своей ценности, не станет унижаться, пытаясь объяснить, почему он достоин уважения и признания. Он прекрасно осознает, что сама необходимость подобных объяснений уже является унизительной формой самоуничижения. Он выбирает мудрое молчание, отстраняется от ситуации, делает решительный шаг назад и тем самым предоставляет окружающему миру, а особенно тем людям, которые привыкли к его постоянному присутствию, возможность впервые по-настоящему ощутить его отсутствие, понять, что они потеряли. Ведь молчание — это вовсе не проявление слабости, а мощный, красноречивый сигнал, четко обозначающий границу дозволенного, своего рода вызов. Это тот самый переломный момент, когда вы прекращаете бессмысленную борьбу за внимание и признание и начинаете активно создавать дистанцию, в которой зарождается подлинное уважение к вашей личности. Если вас не ценят по достоинству, не повышайте голос в бесплодных спорах, но повысьте свою внутреннюю цену, станьте более значимым для самого себя. И далее вы узнаете, как это достигается на языке стоицизма. Методом бескровным, хладнокровным, но обладающим такой глубокой внутренней силой, которую невозможно не почувствовать на расстоянии. Итак, правило номер 1, фундаментальное для стоического подхода к жизни. Молчание – ваш единственно верный ответ на любое проявление обесценивания. Окружающий нас мир устроен таким образом, что на каждую вашу реакцию всегда найдется внимательный наблюдатель, который оценивает, насколько вы способны контролировать свои эмоции и поведение или, напротив, насколько легко вами можно манипулировать в своих корыстных целях. Когда вас подвергают несправедливому обесцениванию, первый импульс, возникающий в душе, громко кричит: «Немедленно объясни свою позицию. Докажи свою правоту. Ответь обидчику». Однако мудрая стоическая философия учит нас совершенно иному. Если вы сталкиваетесь с проявлением неуважения к вашей личности, не говорите ни слова в ответ, замолчите. Это объясняется тем простым фактом, что каждое слово, произнесенное вами в тщетной попытке вернуть себе былую значимость в глазах обидчика, лишь делает вас еще слабее и уязвимее в глазах того, кто уже изначально лишил вас ценности. И чем больше вы говорите, оправдываясь и объясняя свои действия, тем более доступным, а следовательно,
и менее ценным вы становитесь в восприятии других людей, потому что в этом мире больше всего ценится именно та тишина, за которой ощущается огромная внутренняя сила и уверенность в себе. Молчание — это холодная, расчетливая, но в то же время очень эффективная форма власти. Вы словно возводите невидимую, но неприступную преграду между собой и тем, кто пытается вас унизить, четко давая понять своим молчанием: дальше этой черты тебе нельзя заходить. И если вы сохраняете абсолютное внешнее спокойствие, не вступая в бессмысленные объяснения и не оправдываясь ни перед кем, вы совершаете главное. Вы наглядно демонстрируете окружающим, что ваша собственная ценность не подлежит никакому обсуждению, что она является незыблемой и неоспоримой. Человеческие существа обладают удивительно острой интуицией и почти мгновенно чувствуют, когда ваш запас жизненной энергии перестает быть для них доступным. И именно в этот критический момент, в этот переломный этап они, как правило, впервые по-настоящему осознают, насколько бесценной была та самая энергия, которую они ранее воспринимали как нечто само собой разумеющееся, как некий неиссякаемый источник, который всегда будет в их распоряжении. Вас могут пытаться принижать, высмеивать, игнорировать, словно вас и вовсе не существует, но ваше осознанное и глубокое молчание будет действовать подобно несокрушимому, словно выкованному из вечного льда щиту. Вы не предоставляете ни единой эмоции, ни малейшего аргумента, ни капли слабости, только глубочайшую паузу, только полное и абсолютное отсутствие какой-либо реакции, только безмолвие, которое, как это ни парадоксально, начинает звучать гораздо громче любой самой громкой и неистовой истерики. Как метко и мудро подметил великий Эпиктет: «Пусть твои поступки говорят за тебя сами». Он настоятельно призывал не отвечать на бесплодные и бессмысленные споры, поскольку они созданы лишь для того, чтобы вы потеряли себя, свою суть, свою внутреннюю гармонию. И, действительно, чаще всего человек начинает проигрывать именно с первого оправдания, с первой наивной попытки что-либо кому-либо доказать, объяснить свою позицию или убедить в своей правоте. Стоик же действует совершенно иначе. Он ни в коей мере не стремится к вниманию, он сознательно удаляется не всегда физически, но всегда внутренне. Он прекращает реагировать на внешние раздражители, перестает отдавать себя, растрачивать свою энергию на пустые препирательства. И тут случается нечто сродни настоящей магии, некое чудо преображения. Там, где раньше ощущалось лишь раздражение и досада, внезапно появляется тревожное и гнетущее чувство утраты, потому что никто по-настоящему не ценит то, что является слишком доступным, что можно получить без малейших усилий. Но как только ваш голос внезапно исчезает, как только ваша энергия перестает быть доступной, внезапно все хотят его вернуть, хотят вернуть вашу энергию. Это ни в коем случае не месть и не манипуляция. Это четко и твердо установленная граница, которую вы проводите не словами, а своим полным и осознанным отсутствием. Молчание — это вовсе не отказ от себя, от своих принципов и убеждений. Это акт глубокого и искреннего самоуважения, который совершенно не нуждается в зрителях, в аплодисментах или одобрении. В нем нет ни капли театральности, в нем есть только вы и осознание того, что если вас не слышат, если ваши слова не доходят до адресата, то, возможно, самое правильное и мудрое решение — замолчать, чтобы вас начали слушать заново, уже в полной и звенящей тишине. Правило второе, не менее мощное и эффективное по своему воздействию. Уход — это, прежде всего, акт самоуважения, а вовсе не проявление слабости или бегства от проблем. Люди, принимающие мужественное решение уйти, покинуть определенную ситуацию, делают это вовсе не потому, что оказались слабыми или неспособными выдержать текущую обстановку, не потому, что сломались под давлением обстоятельств. Напротив, они уходят потому, что обладают достаточной внутренней силой, чтобы более не оставаться там, где их личность и достоинство подвергаются постоянному разрушению, где их не ценят и не уважают. В современной культуре, в которой принято все объяснять, искать компромиссы и давать еще один шанс, идея ухода зачастую воспринимается как поражение, как признание собственной несостоятельности. Однако стоик видит в этом совершенно иное. Уход — это не бегство от трудностей и проблем, активно и сознательно установленная граница — это четкое обозначение своих личных границ. Это осознанный и взвешенный выбор не бороться за место в чужом мире, если в этом мире отсутствует уважение к вашему присутствию, к вашей личности. Если вас постоянно обесценивают, следует не вступать в бессмысленные споры, а исчезать, уходить без скандалов, без громких и пафосных слов, без излишней театральности. Ваш уход может быть тихим и незаметным,
Но он прозвучит чрезвычайно громко, потому что там, где еще совсем недавно была ваша энергия, теперь образуется зияющая и пугающая пустота. А пустота, как хорошо известно, является могущественным учителем, способным преподать самые важные жизненные уроки. Когда человек сталкивается с полным отсутствием того, что он считал само собой разумеющимся, лишь тогда он начинает по-настоящему осознавать, чего он на самом деле лишился, что потерял навсегда. И тогда ваше молчание превращается в зеркало, отражающее все недостатки и ошибки, а уход в хладнокровный и дерзкий вызов. Попробуй теперь существовать без меня, посмотрим, что у тебя получится. Стоик уходит не потому, что не может остаться, а потому, что прекрасно знает цену себе и каждому мгновению своего драгоценного времени. Он не приносит себя в жертву ради роли, которую ему навязали, ради чужих ожиданий и амбиций. Он просто прекращает свое участие в спектакле, где его используют в качестве марионетки, дергая за ниточки. Он не борется за внимание. Он перестает быть фоном и тем самым сам становится главной сценой, главным действующим лицом своей собственной жизни. Чрезвычайно важно осознавать, что уход — это не акт разрушения самих отношений. Это, скорее, разрушение той самой иллюзии, которая сложилась о том, что эти отношения якобы обладали какой-то ценностью, но без должного уважения. Порой, для того чтобы начать по-настоящему уважать самого себя, возникает необходимость полностью исчезнуть из тех мест, где ваше присутствие уже давным-давно стало удобным и привычным, но при этом абсолютно незначимым и неважным. Этот процесс может быть болезненным и причинять страдания, но гораздо мучительнее и тяжелее оставаться там и наблюдать, как вы постепенно и медленно теряете уважение к самому себе, как оно испаряется. Великий мыслитель Сенека, живший в первом веке нашей эры, писал: «Мудрец никогда не будет жить в таком месте, где невозможно жить достойно». Эти слова касаются вовсе не комфорта и удобства, а чести и достоинства. Если ваше достоинство оказывается неуместным в данном конкретном окружении, это означает лишь одно: уместен ваш уход, потому что оставаться там, где вас не уважают и не ценят, это вовсе не проявление силы и твердости характера, а, скорее, признак глубокой зависимости. Истинный стоик выбирает непривязанность и свободу от пут. Он выбирает свою собственную ценность и значимость, даже если для этого ему придется уйти в добровольное одиночество и самоизоляцию. Правило номер 3. Не пытайтесь воспитывать других людей, а демонстрируйте им последствия их поступков. Когда вас обесценивают и принижают, самым первым желанием, которое возникает, является стремление донести свою боль и обиду, объяснить ситуацию, попытаться поставить человека на место. Но стоицизм учит нас следующему: не занимайтесь воспитанием тех людей, кто уже сделал свой выбор не уважать вас. Покажите им последствия их действий не словами и уговорами, а действиями и поступками, не нотациями и лекциями, а дистанцией и отстраненностью. Человек меняется вовсе не после ваших долгих и нудных лекций, а лишь после того, как он непосредственно столкнется с реальной утратой вашего тепла, вашего внимания, вашей заботы и поддержки. Это единственное, что способно по-настоящему глубоко всколыхнуть его сознание и заставить задуматься. Стоик прекрасно осознает, что объяснение, которое не подкреплено никакими последствиями, является прямым приглашением к повторению нежелательного поведения. Каждый раз, когда вы говорите «мне больно», «мне обидно», «так нельзя поступать», но при этом продолжаете оставаться рядом, вы сами формируете ту динамику, в которой ваше «нет» полностью теряет свой вес и значимость, а следовательно, и ваша ценность со временем постепенно исчезает. Люди начинают воспринимать вас как эмоционального донора. Вы постоянно отдаете, вы терпите, вы объясняете, а затем снова продолжаете отдавать. Но стоик действует совершенно иначе. Он хладнокровно отстраняется от участия, без скандалов и истерик, без обвинений и упреков, просто безмолвно исчезает из той игры, в которую с ним играли слишком долго. Это и есть высшая форма реакции, которая проявляется через полное отсутствие. Когда вас обесценивают и унижают, не вступайте в бессмысленные споры и пререкания. Просто исчезните, перестаньте звонить, прекратите поддерживать разговор, перестаньте вкладываться эмоционально, перестаньте пытаться спасти отношения. Позвольте другому человеку самому задать себе вопрос: куда все это делось? И вот тогда начинается переоценка ценностей, потому что там, где исчезает ваше участие, начинается его взросление, если, конечно, такое в принципе возможно.
Стоик не мстит и не наносит ответный удар. Он создает такие условия, в которых другому становится невыносимо жить без вашего внутреннего света. Но если человек не проявляет ни малейшего желания меняться, стоик никогда не возвращается. Он не молится любви, не ведет войну за внимание. Он просто продолжает жить дальше с достоинством и самоуважением, и этим своим уходом оставляет самое мощное послание. Меня невозможно обесценить, потому что я более не участвую в этом. Правило номер 4. Спокойствие гораздо страшнее любого скандала. Мир привык к эмоциональным бурям и потрясениям, к вспышкам гнева и ярости, к истерикам и заломыванию рук, громким крикам и ругательствам. Когда вас обесценивают, от вас, как правило, ожидают, что вы взорветесь, что начнете злиться, оправдываться и доказывать свою правоту. Но стоик, словно мудрый философ, прекрасно осознает, что сохранение абсолютного спокойствия, невозмутимости и полного хладнокровия в ответ на несправедливость — это не просто проявление слабости, а высшая, самая изощренная форма доминирования. Это неоспоримый, ничем не замутненный знак того, что вы совершенно не подвластны сложившейся ситуации, а гордо возвышаетесь над ней, словно неприступная скала. И ничто не пугает человека сильнее, чем ваша хладнокровная и абсолютно невозмутимая реакция в тот самый момент, когда он, полный предвкушения, ожидал вашей боли, страдания и отчаяния. Скандал, истерика, бурная реакция предсказуемы. Их можно контролировать, направлять в нужное русло, спровоцировать, использовать против вас, как щит, так и оружие. Но спокойствие — это полная и всеобъемлющая неизвестность, это безмолвный и категоричный отказ играть в привычную, всем известную игру. И тогда другой человек начинает ощущать нарастающую тревогу, его поведение теряет всякую опору, потому что ваша реакция совершенно не вписывается в привычную схему, в его понимание мира. В этом и заключается ваша истинная сила. Вы не повышаете голоса, не хлопаете дверьми с громким грохотом, вы просто смотрите прямо в глаза, спокойно, хладнокровно, словно внутри вас находится неподвижный, незыблемый камень, символ внутренней твердости. И эта внутренняя твердость, этот нерушимый стержень заставляет отступить тех, кто пришел вас разрушать, сломить и уничтожить. Великий Сенека, живший в период с примерно 4 года до нашей эры по 65 год нашей эры, мудро сказал: «Никто не властен над тем, кто не дает поводов для власти». Ваша тишина — это непробиваемая броня, а ваш безупречный контроль над выражением лица, голосом и жестами — это четкий и ясный сигнал. Вы не стоите на распутье, в мучительных сомнениях, вы уже приняли окончательное решение, и оно не подлежит пересмотру. И если кто-то наивно думал, что сможет эмоционально раскачать вас, манипулировать виной или слабостью, он внезапно сталкивается с зеркалом, в котором отражается только он сам, потому что стоик принципиально не играет в чувства, если в этих чувствах нет взаимного уважения, искренности и доброты. Быть спокойным, невозмутимым, уравновешенным не означает быть холодным, бесчувственным человеком, лишенным эмпатии. Это означает быть избирательным в том, кому вы отдаете себя, не разменивать душу на каждое пренебрежение, не дарить свое тепло тому, кто отвечает лишь холодом, высокомерием и презрением. Спокойствие — это нестираемый отпечаток, который вы ставите своим молчанием, это взгляд, который недвусмысленно говорит: «Ты не смог разрушить меня, ты даже не смог задеть, причинить боль». И если вы действительно ранены, стоик все равно не покажет это сразу, не продемонстрирует слабость. Он отступит, чтобы перевязать свои раны в одиночестве. Он будет переживать, но не демонстрировать, потому что для стоика эмоция — это глубоко интимная территория, не выставляемая на показ перед тем, кто этого не заслуживает, кто недостоин этого. Это не притворство, не лицемерие. Это высочайшая форма внутренней дисциплины, самоконтроля и уважения к себе. Правило 5. Если вам приходится объяснять свою ценность, доказывать свою значимость, вы уже находитесь в проигрыше. В тот самый момент, когда вы начинаете доказывать, что достойны уважения, что заслуживаете лучшего, вы уже проиграли, потому что истинная ценность не доказывается, не нуждается в подтверждении. Она либо ощущается, либо полностью игнорируется, третьего не дано. Стоик прекрасно знает: если кто-то не видит вашей глубины, вашего внутреннего мира, никакие ваши монологи, самые проникновенные речи не откроют ему глаза, не заставят его увидеть правду. Напротив, это лишь сделает очевидным одно: вы слишком усердствуете, пытаясь быть принятым там, где вас не уважают, где вам не рады. Жажда признания, стремление к одобрению — это опасная западня для ума,
тонкая, но разрушительная форма зависимости, которая медленно, но верно уничтожает личность. Достаточно лишь один раз подробно объяснить, почему вы достойны, и вас начнут оценивать как некий товар, как услугу, как временный ресурс, который можно использовать в своих целях. Но стоик — это не товар, он не занимается саморекламой, не расхваливает себя на каждом углу. Он просто либо присутствует, либо полностью уходит, без лишних слов и объяснений. Его поведение не нуждается в объяснении, потому что оно глубоко укоренено в самоуважении, в чувстве собственного достоинства. И если вас не видят, он не кричит: «Смотрите же! Обратите на меня внимание!» Он безмолвно говорит: «Значит, вы не те, кому дано видеть, кто способен оценить». Пояснения, оправдания снижают вашу незримую ауру, делают вас уязвимым. Каждый аргумент в защиту своей значимости парадоксальным образом уменьшает ее ценность, подобно тому, как шум заглушает тишину, делая ее неразличимой. Чем больше вокруг суеты, тем труднее услышать голос тишины, голос разума. Но когда вы просто уходите, без криков, без обид, без объяснительных записок, тогда и начинается эффект вашего отсутствия, когда становится понятно, чего человек лишился. И только в этот момент люди начинают по-настоящему ощущать, что потеряли нечто важное, потому что по-настоящему драгоценные вещи всегда осознаются лишь после, а не во время, когда они еще доступны. Император Марк Аврелий, правивший Римской империей с 161 года по 180 год нашей эры, говорил: «Не ищи быть понятым, достаточно быть в согласии с собственной природой». Это и есть главный урок. Ценность — это не стратегия, не тактика, а глубокое внутреннее состояние, которое невозможно подделать или имитировать. Невозможно навязать ее, невозможно вымолить, невозможно приобрести посредством чужого внимания. Вы можете обладать самыми заботливыми качествами, быть самым преданным другом, самым внимательным слушателем, но даже тогда вас могут не заметить, если ваше поведение не соответствует чьим-то ожиданиям. Это подразумевает, что вашей первостепенной задачей не является стремление изменить чье-то восприятие. Ваша подлинная задача заключается в том, чтобы не предать самого себя ради обретения чьего-либо признания или одобрения. Последователь стоицизма не тратит время на объяснение своей ценности, потому что он всецело поглощен тем, чтобы эту ценность проживать, воплощать в жизнь. Он совершает значимые поступки, он присутствует в каждом моменте осознанно, он вкладывает душу в то, что делает, но при этом никогда не опускается до унижения. И если его не поняли, он не взывает к состраданию, он не позволяет себе сломаться под тяжестью непонимания. Он просто, сохраняя внутреннее спокойствие, разворачивается и продолжает свой путь в направлении тех людей, кто способен видеть без лишних слов, кто уважает без необходимости в инструкциях, кто чувствует его ценность без нужды быть в чем-либо убежденным. Вы не обязаны быть удобными, объяснимыми, понятными для всех. Ваша обязанность — быть целостными, сохранять свою внутреннюю гармонию. Вас должны ценить не за то, как сильно вы стараетесь угодить, а за то, кем вы являетесь на самом деле, в своей тишине, в своем уходе, в своих нерушимых границах, которые вы устанавливаете. Если кто-то настойчиво требует, чтобы вы доказывали свою значимость, он уже изначально сделал выбор не видеть вас, и это означает, что любое доказательство с вашей стороны будет равносильно потере самого себя, предательству своей истинной сущности. Философия стоицизма — это не учение о том, как притворяться сильным, а о том, как не стать слабым ради мимолетного чужого внимания. Это философия внутренней власти, это взгляд на мир, в котором спокойствие и уверенность звучат гораздо громче любой истерики. Это шаг назад, который парадоксальным образом заставляет целый мир двигаться следом за вами. Это пауза, после которой ваша истинная ценность становится совершенно очевидной для окружающих. Вам не следует ничего объяснять. Вам просто следует быть собой настолько уверенно и непоколебимо, чтобы ваше отсутствие начинало говорить гораздо громче всех ваших прежних слов. Если вы узнали в этом тексте себя, подпишитесь на канал. Здесь мы учимся не бороться отчаянно за любовь, а быть достойными ее без всякой борьбы и унижения. Мы учимся говорить без крика, уходить без истерики и быть по-настоящему ценными без разрешения или одобрения других людей.